Будемо продовжувати підтримувати Вовчанський район. Майже 30 об'єктів будемо реконструювати і будувати наступного року. Особлива увага буде приділена охороні здоров'я. Сьогодні під реконструкцію знаходиться поліклінічне відділення, майже 2000 тисячі квадратних метрів. Плануємо завершити вже в наступному році, і також травматологічно-хірургічне відділення, яке сьогодні також знаходиться під реконструкцією. Будемо зміцнювати і укріплювати матеріально-технічну базу, завозити. новое обладание и сегодня передали на ультразвуковый ультразвуковой комплекс, а также обладнание для экстренной медицины. На сегодняшний день благодаря Харьковской областной государственной администрации, лично нашего губернатора Юлии Александровны, благодаря влиянию и возможностям районной государственной администрации, районного совета уделяется огромное значение и возможности расширения нашего лечебного учреждения. Идет активный ремонт здания поликлиники. Здание, которое более 2,8 тысяч метров квадратных, построено в 1904 году. Это здание практически не ремонтировалось на протяжении своей столетней истории. И сейчас там производится полная реконструкция этого здания. И я надеюсь, что в ближайшее время уже наши жители города Волчанска и жители Волчанского района смогут прийти в комфортных условиях, получить квалифицированную вторичную медицинскую помощь. Кроме того, надеемся в течение месяца закончить ремонтные работы в хирургическо-травматологическом отделении нашей клиники. Это одно из базовых отделений, которое предоставляет широкий спектр хирургической, урологической, травматологической, ортопедической помощи населению. И те условия, которые мы сможем предложить, это одно-двухместные палаты, это новый современный ремонт, это абсолютно новая медицинская мебель, кровати, подушки матрасы, постельные и так далее. То есть я думаю, что нашим жителям будет комфортно лечиться в современных условиях. Мы буквально два дня назад Получили подарок от Харьковской областной государственной администрации современный аппарат ультразвуковой диагностики. Это аппарат, который на сегодняшний день имеет полную максимальную комплектацию, полный набор датчиков, которые позволяют производить любые ультразвуковые исследования на современном уровне. Это обследование брюшной полости, забрюшинного пространства органов, почек мочевого пузыря, также обследование молочных желез, щитовидной железы, датчик который, эндоковитальный, который может обеспечивать обследование полых органов. Ну, кардиодатчик, соответственно. Также оборудован цветным принтером этот аппарат. То есть, в принципе, информативно и распечатывание всей информации. Для того, чтобы комфортно было вам работать, для того, чтобы нормальные условия были на рабочем месте, наконец-то приходят ремонты. Он и поликлиника, и здесь отделение 60 лет. Не видела поликлиника и районная больница ремонта. 60 лет. Послушайте, но ну это жизнь. Медицинская сфера должна развиваться, а мы не только в Волчанском районе, но и в целом медиков взяли под личный контроль. Мы ремонтируем около 20 медицинских учреждений по всей Харьковской области, комплексно где-то, где-то частично, новое оборудование поставляем, для того, чтобы люди нормально могли жить, нормально работать. За последние два года, даже может быть чуть три, у нас развитие здравоохранения пошло действительно с большой благодарностью для вас, что так оно успешно идет, мы сейчас вот смотрим и любуемся, что это за здание. И я высказываю не только личную благодарность а от всего коллектива, что действительно для нас сейчас социальный вопрос как медиков делается успешно, и мы вам все очень благодарны и надеемся, что это будет еще больше развиваться при активной участие и вашей требовательности и к району и к нам мы не подведем а мы тоже будем работать